привет, с вами снова канал Цербер Куча Идей. Простите, что я не выкладывала так долго видео. Ну, в плане, я не выкладывала практически весь отпуск. Решила заложить, когда осталось 3 дня. Простите. Мы ездили на экскурсии. Часто, довольно. Вот вчера мы ездили на экскурсию. Ну, то есть на лодке едем посреди океана, рыбачим, хаваем. И купаемся. С маской причем, которая я не нормально. Трубка еще такая, которая даже если нырнешь, то сразу туда затекает вода. Ну а в общем с моря сейчас. Да, вон, ну вот сейчас покажу. Вон там, вон море. Ну а просто оно вон там, вон. Не знаю, видно ли вам сейчас. Мне прошу вот так вот показать. Вон там оно. Там, где-то там. Ну, вы, короче, поняли. Вы, наверное, слышите его шум. Сейчас отлив, поэтому сейчас мы пошли купаться, и мы что-то там не потонули. Там жестко сейчас. В отлив жестко большие волны. Ну, сейчас уже отлив, наверное, заканчивается, потому что волны уже такие себе идут. Хотя не сказать. Но все равно он уже очень долго тут продолжается, отлив. Думаю, скоро закончится. А сейчас мы пойдем на ужин, потому что темнеет. Солнце вон туда за горы ушло. У нас рядом очень горы у нас. И папа хочет пойти на них, но я этого не хочу. Завтра мы едем на экскурсию. Может быть, выйдет видео, может быть, не выйдет. Может быть, выйдет видео по экскурсии, а может быть, не выйдет, наоборот, потому что экскурсия. Но мне тут нечего рассказать, потому что мы пришли домой, я даже не погуляю, не покажу вам территорию. Да тут, в принципе, негде гулять. В отличие от предыдущего отпуска, где всякие павлины ходили и так далее. Тут скучно. Да. Территория вообще, ну, она довольно большая, но она скучная. А сейчас мы пойдем на ужин, поэтому пока.